Audio Jungle. Audio Jungle. Приветствую вас, меня зовут Степан, Ачак-бай. Давно обещал людям снять обзор про печку, о которой сегодня пойдет речь. Просто не было времени. С этой печью в этом доме мы знакомы уже довольно давно. Здесь еще идет чистовая отделка, печка стоит здесь как временно. Ну, давайте вам покажу ее и познакомлю вас с ней. Итак, Yotl F602. Вот такая вот интересная печуха. Маленькая. Вообще люди, когда заходят к нам в магазин, вот, говорят, нам бы что-нибудь для дачи. Мы говорим, так вот, идеальная печка для дачи. Они говорят, не, но она же такая маленькая. Сколько же она отопит? Так, ну вот смотрите, вот здесь, значит, зал с гостиной. Тут 50 квадратных метров. Вот. Ну ничего, люди вон не стесняются. Она в этом доме решала задачу, пока не было газового отопления. Ну, она здесь поддерживала температуру. Это был февраль месяц, если не ошибаюсь. Нужно было работать электриком. Вот. Она уже тут пару лет стоит. Как видите, уже отделывается задняя стенка. Вот. Скоро сюда приедет печка, которая здесь уже будет так на постоянной основе. Но эту, скорее всего, хозяева оставят просто на черный день. Значит, покажу подключение. Здесь стоит керамический дымоход в этом доме. Вот. Видите, тут такое странное подключение, очень большой горизонтальный участок. На тягу здесь конкретно это не сильно влияет. Ну, была причина, по которой печь отставили от стены, значит, пока не было вот этой вот кирпичной отделки, печка стояла близко, и видите, здесь гипсокартонная стена. Ну, вот у нас люди часто спрашивают, а как близко ее можно ставить к гипсокартону. Так вот, вот в этой части, вот здесь вот сзади, гипсокартон желтел. Вот. Ну и для того, чтобы обезопаситься, пока еще кирпича не было, печку просто отодвинули подальше. Вот. Ну, теперь ее уже можно будет передвигать. Вот. Так, что хочу сказать. Это плитка под кирпич. Вот, белорусского производства. Вот, на бетонной основе ее смело можете использовать для обрамления стены. Если стену просто покрасить и печку отодвинуть на 15 сантиметров от стены, ну, скорее всего, пожелтеет краска. Не рекомендую этого делать. Ну, вы же не будете там термостойкими красками красить один какой-то кусочек, а всю остальную стену красить обычной краской. В общем, глупости. Можно придумать плитку, ну, мрамор, возможно, кому-то. В общем, что кому дизайнер подскажет. Итак, значит, что мы сегодня сделаем? Мы эту печку зажжем. Я примерно покажу вам, как она работает, какая на ней температура. За ней специально вот сейчас никто не ухаживал, она так немножко в пыли. Вот, показать ее в рабочем состоянии. На этой плите готовили, точно знаю, готовили. Значит, печку не чистили. Многие, кстати, спрашивают, а надо ли чистить, ой, точнее, как чистить эту печку, если у нее нету зольника. Так, о, хорошо, свет попал. Значит, смотрите, здесь есть пепел, но его не очень много. Он накапливался здесь, ну, я не знаю, наверное, с ноября месяца. Зимой довольно часто топили эту печь. Но золы немного. Видите, тут даже не зола, тут
просто такой мелкий пепел. Он прессуется, часть во время горения просто улетает в трубу. Значит, что касается стекла, обратите внимание, вот здесь вот подкопчено, да, в разное время это стекло было то сильно закопчено, то слабо, вот, но его, представляете, ни разу не чистили. И я даже сейчас не буду этого делать, вот, просто покажу, есть большая вероятность, что даже вот эта вот сажа, она выгорит в процессе вот наших испытаний. Так, здесь на задней стенке мы видим регулировку. Вон, видите, окошечки закрываются, открываются, поступает сюда воздух. Вот это одной единственной регулировки будет достаточно для того, чтобы отрегулировать интенсивность горения. Ну, все увидите сами. Итак, прервусь на секундочку, вот, чтобы загрузить печку дровами. Так, вот мы распаливаем печку. Что мы видим? Чем распаливаем? Распаливаем тем, что есть под рукой. Ну, во-первых, какие-то остатки картона. Вот. И упаковка. Упаковка, я имею в виду вот такие вот доски. Так, что у нас часто люди спрашивают, а можно ли топить сосной? Смотрим сюда. Нет, нельзя. Запрещено. Ну, слушайте, рекомендаций топить сосной я вам, конечно, не дам. Для распаливания можно использовать. Ну, вот это очень сухая древесина. Она звенит, она легкая. Вот. Для растопки самое то. Прикрываем немножечко дверь, вот, чтобы создать такую совсем тягу мощную. И ждем, пока оно круто возьмется. Так, ну давайте распалю, не очень удобно с камерой это делать, и вернемся. Кстати, слушайте, очень часто в магазине от нас можете услышать, что это очень редкая печка, которая может работать с открытой дверью. Вот, к слову, так и происходит. Как видите, никакого подброса дыма. А все это потому, что топочная камера расположена не горизонтально, а вглубь. Вот, там очень удобно устроен зуб. Сейчас покажу, если... Да, видно. Видите, как пламя туда подхватывает и убегает. Ну вот уже хорошо схватились доски. Давайте для верности еще подбросим. Ну и я пошел за элитнейшими дровами. Пока я сходил за дровами, пламя совсем разгорелось. Видите, аж бушует. Печка так очень быстро разогреется, конечно. Но досочки сосновые долго гореть так не будут. Поэтому обращаем внимание. Супер классные дрова. Вообще, кто давно следит за обзорами нашими и вообще бывал в магазине, знает, что мы прям такие маньяки в отношении дров. Любим сухие, техсушку. Ну, мы не заставляем, конечно, людей покупать техсушку. Вот, но для себя, для наших собственных нужд это удобно, правда. Так, закладываем полежки. Видите, загрузка очень удобная.
Она не требует вообще перчаток. Вот это береза. Полетела туда ольха. Так, сейчас. Вот это тоже ольха. Загружаемся. Закрываем. Задвижка полностью открыта, поэтому скоро огонь охватит все дрова. Так, что сказать. Работает она, наверное, сколько? Минут 10. Труба уже горячая. Но только очень коротко могу к ней прикоснуться. Дрова мы уберем на всякий случай подальше. Потом нужно будет обязательно подмести. Обратите внимание, печка стоит на плитке. Это, в общем-то, безопасное основание. Нас часто спрашивают, а надо ли вот у нас плитка, пол, надо ли еще что-нибудь укладывать. Нет, укладывать больше ничего не надо. То есть, если стоит плитка, то печка прямо на этой плитке может и стоять. Лист металлический, я не знаю, конкретно в этом интерьере, наверное, был бы совсем не к месту. Что касается листов стеклянных, с ними есть одна особенность. Значит, пол должен быть идеально ровный, если вы укладываете стекло. Почему? Видите, здесь вот такой вот мелкий мусор. И его каким-то сквозняком может загонять под стекло. И, мусор этот всегда будет виден, если там будут щели. Соответственно, если вы укладываете стекло, то, силиконьте, наверное, там под ним. Или стекло должно быть там черное, хотя оно значительно дороже. Так, разгораются наши дрова. Наверное, можем провести эксперимент. Я возьму какую-нибудь кастрюльку, поставлю на печку, налью туда воду холодную, и посмотрим, как она закипит. А вдруг плита не работает? Вдруг все это враки, что на ней можно готовить? Давайте проверим. Так, вода. Поставили воду. Значит, я немножко воды налил. Тут, наверное, на 2 чашки чаю попить. Значит, что хочу сказать. На этой плите готовили вполне себе полноценно. То есть жарили тут. Но все это было, пока не было отделки. Под этой плиткой стены гипсокартоновые были заляпаны жиром. Поэтому я просто предупреждаю людей, которые собираются готовить на этой печи, что если кипятить воду, то нет никаких проблем. А вот если вы собираетесь готовить полноценно, то есть там жарить яичницу, колбаски, там еще что-то, то это должна быть какая-то кухонная зона, и вокруг печки должно быть что-то, что легко моется. То есть, если плитка, то не такая декоративная, а, возможно, там какая-то кафельная. Учтите это, когда будете выбирать печку. Так, крышечка, смотрим. Вот она уже запотела. Дотрагиваться уже до печи я не буду. Я уверен, что температура у нее уже градусов 150. Вообще печка разогревается до градусов 250-270 можно раскочегарить. Еще очень важный момент. Значит, если в доме дети, не обожгутся ли они? Какой ответ на этот вопрос? У меня у самого детки маленькие, и тоже я пользуюсь печками. Когда дети гуляют, то они перед глазами, когда работает печка.
Мы не сталкивались ни разу, чтобы дети там прыгали на печку, но вообще я, конечно, допускаю. Бежит ребенок и, наверное, может задеть ее каким-то образом. Вот. Безопаснее ли в этом плане топка, обшитая там, гипсокартоном, кирпичом, не уверен. Защиты какой-то особенной вокруг печи от детей не существует, потому что, ну, я не знаю, это дети, они тут бегают на самокатах, катаются, и, в общем-то, ну, для них никакая преграда не была бы, ну, помехой вот реальной. Поэтому просто следите. Горит печка, ну, соответственно, дети перед глазами. Вот. Чаще обжигаются взрослые. Ну, среди наших клиентов, ну, обычно приходят, опускают глаза, говорят, ну, мы по пьяни чуть-чуть дотронулись. Аккуратно. Спички не только детям не игрушка, но и огонь взрослым, в общем, тоже не игрушка. Баловаться с ним не нужно. Давайте заглянем в топочную камеру. О, там все прекрасно. Очень люблю, как выглядит живой огонь. Просто караул. Вот, кстати, да, по поводу живого огня. Иногда говорят, мало огня. Печка, такое маленькое стекло, так мало огня. Да никаких проблем, ребята. Открывайте дверь настежь, садитесь, берете чашку чая, любимую книжку и сидите балдеете. Или просто смотрите на огонь. Ну, передаем вам привет. А я этого не вижу. Не видишь? Смотри, какой огонь классный. Здорово, да? А что такое крышечку? Так крути вот это. Ты хочешь, чтобы я закрыл крышечку? Да. Ну, давай закроем крышечку. Так, закрываем крышечку. Слышите, какой звук? Это шум очень, ну, поддувало работает. Секунду мы... Нету, папа, дяди нету. Дяди нету. Слышите, какой звук? Да. Я знаю, что ты слышишь. Я спрашиваю, люди слышат ли. Такой, как ветер, знаете, дует. Я называю это таким инфернальным режимом. Задувание. Теперь смотрите. Значит, вот этой регулировкой, видите, как четко реагирует пламя? Хоп. Совершенно изменился рисунок, появились языки А пламени. вот так, ветер, а он сильный ветер. О, слышите, включи ветер. Давайте включим ветер. Вау! Сейчас разгорится пламя. Значит, вот так постоянно использовать печку, конечно, нельзя, потому что она будет работать в... Папа, тише. Тише? Так, говори тише. Хорошо, буду говорить тише. Значит, вот так печка работает больше, чем на свои 7 киловатт. И, ну, технически она выдержит, конечно, этот режим, но он довольно избыточный. Вот. Значит, вот таким простым движением, да, вы переводите печку в режим длительного горения. Видите, звук прекращается, сейчас сгорит воздух, который находится там внутри, и горение будет, но оно будет такое очень медленное. Обратите внимание, я еще раз покажу вот этот вот огромный зал. Значит, вот здесь эта печка зимой сумела практически весь его отопить. Я не могу сказать, что здесь было 20 градусов, но 20 градусов здесь и не было необходимости в них. Вот, но была, в общем-то, комфортная для работы температура. Значит, что хочу опачки сказать. Надо посмотреть, как там поживает наша вода.
Вот, она еще не закипела, но она близка к этому. Очевидно, да, она близка. Ура! Вода кипит. Так, мы поставили воду на не полностью разогретую печку. Здесь, напомню, 2 кружки воды. Ну вот. Вообще мощность, да, если уж там говорить о плите, да, вы тоже можете регулировать поддувом. Печка, соответственно, будет там или медленнее работать, или наоборот интенсивно. Видите, какая четкая реакция. Оп. И сейчас такой мощный поддув. Хлоп. Да, реакция классная. Готовить, наверное, было бы удобно. Так, берем пока отсюда воду. Важный вопрос остался. А сколько же печка будет работать на одной закладке дров? Сколько? Зависит от режима эксплуатации. Технически, вот если на угли, вот, например, от этих пары полешек останутся угли, если мы заложим печку полностью, вот этой вот вязанкой оставшейся, вот, и полностью перекроем задвижку, то часа 4-5. Я не буду вам рассказывать там истории про 8-10 часов. Это маловероятно. Хотя, наверное, если дуб, кругляк. Здесь просто не очень большая топочная камера, поэтому ждать, что реально на таком объеме там 8-10 часов она будет греть, крайне маловероятно. Давайте еще, наверное, подбросим. Да? Давайте только маленькая полежка, потому что на дворе май месяц. Не самый теплый, но вот такой карандаш. Да, бросим туда карандаш. Так, пускай горит. Отопить эта печка до 50 квадратов изолированного помещения с высотой потолков где-то до 2,5 метров может легко. Давайте так, у вас есть диапазон от 25 до 50 квадратов. Куда вы эту печку можете использовать? Значит, гарантия на эту модель 10 лет. Ютл с прошлого года предложил гарантию расширенную до 25 лет. Есть некоторые условия этой гарантии. Вот. Они не очень сложно выполнимые. Надо ее там обслуживать, осматривать, менять шнурки. Так, что такое шнурки? Как их менять? Вот это уплотнительный шнур. Вот. Один находится вон там под стеклом, и второй вот здесь по периметру. Вы поймете, что они изнашиваются, когда он начнет раскрашиваться, выпадать, и когда он сильно затвердеет. Это тоже будет и видно, и понятно. Когда он сильно затвердеет, то печка начнет вот в этом месте пропускать воздух и будет хуже реагировать на регулировку. Вот. Пока второй год использования, здесь, видите, все в порядке. Жар отсюда идет вот просто класс. Очень красиво. Так, гарантия распространяется на корпус. Там есть внутренние части, внутренние детали в этой печи. Она, в общем-то, полностью, не полностью, но так очень хорошо разборная. Во-первых, вот этот вот зуб, который облизывает сейчас пламя.
Во-вторых, вот эти боковые стеночки, они легко заменяемые. Вот, это буквально там 2 минуты занимает, чтобы их заменить. Плита я не видел, чтобы выходила из строя. Да, видите, печка немножко дефектная. Вот, она, собственно, по этой причине оказалась здесь, в этом доме. И я честно пытался ее, ну, извините за выражение, изнасиловать. Давал ей жару в хвост и в гриву. Мы ждали, что йотл развалится, но йотл не развалился. Эта деталь к нам пришла. Йотл без проблем, совершенно бесплатно, так как это заводской брак был изначально, еще до установки выявлен. Вот, йотл заменил эту деталь, вот, и ее можно на этой печке заменить, но тут в качестве, в общем-то, эксперимента мы хотели посмотреть, пойдет ли трещина дальше. Нет, трещина дальше не пошла. Вот. Здесь был удар, очевидно, вот в эту часть. Вот, именно отсюда эта трещина образовалась. Но она, видите, она даже не сквозная. Хотя, конечно, ну, то есть мы заменим эту деталь. Откровенно говоря, было лень ее отсоединять уже там потом, когда деталь пришла. Так она вот 2 года работает. Ну, на свойствах эксплуатации это никак не отражается. Так, вот он, вернемся к нашему инфернальному режиму. Задувание. Класс, красивая печка. Я в описании писал, что там в Норвегии она производится с 30-х годов. Вот, печка легендарная. Она и за полярным кругом много где установлена. И если смотрите там передачи Discovery, там как люди живут в каких-то северных лесах, на Аляске, там на Юконе, вот, тоже пользуются 602-й печкой. Не странно. Вот. А вообще, как ни странно, очень много печки установлено в якутских домах. Вот. Они прекрасно знают, что такое йотл, что такое 602-я печуха. Вот. Такой бестселлер. Убедительная просьба. Приходя в магазин, не говорите мне: "О, так она такая же некрасивая". Ну, что значит некрасивая? Давайте рассуждать так. Каждому свое, да? Красота. Прям вот почти бесконечно готов открывать и закрывать. Хорошая книжка, крепкий чай и удовольствие на весь вечер. Не стесняйтесь, задавайте свои вопросы по эксплуатации, если у кого-то какие-то возникают. Всем счастливо! Меня зовут Степан, Айчак-бай, пока! Audio Jungle.